Из глубины моих невзгод молюсь о милом человеке. Пусть будет счастлив в этот год и в следующий, и вовеки. И я, не сумевшая постичь простого таинства удачи, беду к нему не подпустить, стараюсь так или иначе. И не на радость же себе, загородив его плечами, ему и всей ему семье желаю миновать печали. Пусть будет счастлив и богат. Под бременем наград высоких пусть подымает свой бокал во здравие гостей веселых, не ведая, как наугад я билась головой оземь, молясь о нем, средь неудач мне отведенных в эту осень.